Людмила Тимофеева-Русина, стихи митрополита Никодима. «Ты за меня молилась, мама». Исполняют солист Харьковского национального академического театра оперы и балета имени Лысенко, лауреат международных конкурсов, протодиакон храма «Отрады и утешения» отец Евгений Лисицкий. Концертмейстер, солист Харьковской областной филармонии, ведущий органист города Харькова, блестящий пианист и концертмейстер, лауреат международных конкурсов Станислав Калинин. Из рук твоих приму.